На этой неделе исполняется ровно один год, когда председателем Днепропетровской болгосадминистрации был назначен Валентин Резниченко. Сегодня мы хотели бы показать вам много-много цифр и отчитаться о том, что было сделано командой Валентина Резниченко за один год в Днепропетровской области. Здесь не будет красивых картинок, перерезания ленточек, здесь не будет лозунгов, здесь будет очень много цифр, как и положено любой технократичной команде. Собственно, с команды мы и начнем. Из 12 советников Валентина Резниченко, 9 это волонтеры, люди, пришедшие частично из бизнеса, частично те, которые помогали зоне АТО. И а, помощью воинам АТО, членам их семей, занимается а, Иван Ночевный, киборг. А сайтом iGov.ua и перевода в админ услуг в электронный вид занимается Дмитрий Дубилет. Это все советники Валентина Резниченко. Средний возраст членов команды Резниченко 37 лет. А, и в рамках сокращения гигантской структуры обл. госадминистрации, райдеж. администрации, которая была, в прошлом году было сокращено 650 человек. В этом году за первые два месяца сокращено уже 22 человека, по которые, по нашему мнению, дублировали чьи-то функции, и дальнейшая, дальнейшая оптимизация структуры будет продолжена год назад, когда команда Резниченко пришла, первая большая задача, с которой пришлось столкнуться, это строительство фортификационных сооружений в зоне АТО. Одна из которых таких оборонных споруд была на окраине Горловки, куда Валентин Резниченко лично летал и инспектировал, пообещал воинам, находящимся там, ее построить, и мы ее построили. Мы начали строить позже всех, закончили первыми. У нас их было огромное количество. И была самая большая протяженность линии фронта. Около 50 человек строителей по итогам этой работы получили награды и медали от Днепропетровской облгосадминистрации. Мы бесконечно благодарны всем этим людям, которые не побоялись поехать в зону АТО и строить там. Иногда это происходило в действительности под обстрелами. Безопасность региона. Вы знаете, что была запущена полиция. На наш взгляд очень важно то, что в полиции работает 200 девушек. И в новой полиции есть 54 бойца демобилизованных, которые прошли зону АТО и защищали нас с вами. Проекты инфраструктурные, которые облгосадминистрация строила и курировала в прошлом году. Схематическая карта с разбивкой по проектам и с разбивкой по территориям, на которых они были построены, равномерно охвачена вся область. В прошлом году в медицине было открыто 7 амбулаторий э, и отремонтировано 47 лечебных э, заведений, те, которые находились в аварийном состоянии, сейчас они приведены в нормальный современный вид. А, кроме того, в прошлом году мы закупили 38 современных дизель-генераторов и раздали их всем на отделение реанимации интенсивной терапии, чтобы в случае перебоев каких-то или э, плохих погодных условий они не, остав, не оставались без электроэнергии. А, мы планируем, что в ближайшие два года за деньги Мирового банка, который выделяет на Днепропетровскую область то 78 миллионов гривен будет э, отреставрировано, построено 13 амбулаторий в крупных городах Днепропетровской области. По оборудованию. В 2014 году было предусмотрено на оборудование для областных больниц 36 миллионов гривен. В 2015 году было потрачено за год почти 150 миллионов гривен. И в 2016 году в том бюджете, который мы принимали 4 декабря прошлого года в областном, на первое полугодие уже заложена сумма, равная той, которую мы потратили за весь прошлый год. Мы продолжаем комплектование наших больниц современным оборудованием. Кроме того, обязательным нашим требованием ко всем поставщикам является обучение наших докторов работе на этом оборудовании, проведении семинаров. Вы знаете, что вот на прошлой неделе мы поставили два современных аппарата ИВЛ, аналогов которым нет в стране. Him. Образование. В 2014 году не было закуплено ни одного автобуса. В 2015 году были предусмотрены на эти деньги в бюджетах всех уровней, и область получила 38 новых автобусов. Впервые тех не тех, которые нам навязывали сверху, а тех, которые хотели покупать отделы освиты на местах, мы выполнили все их пожелания. В прошлом году мы сделали 1242 дополнительных места в детских садиках. План на этот год 1500. Для этого мы два детских садика вообще современных строим с нуля котельные, энергоэффективность и независимость от российского газа. В прошлом году были запущены котельные в шести школах и трех медицинских учреждениях. В этом году мы планируем за инвестиционные деньги, то есть не за деньги областного бюджета, а начать решать проблему отопления в Марганце, в Никополе, в Аджиникидзе, там, где эта проблема висит достаточно долго, никто с ней не боролся, денег на это в бюджетах не было. Мы хотим пойти дальше и сделать это не на государственные деньги, а на деньги частные, таким образом поднять уровень инвестиций в эти три города. Большая проблема, которая в области была, это расчеты за электроэнергию за тепло, ну, с энерго и с нафтогазом, с Облгазами. До последнего времени, последние 10 лет, не то что не погашались долги, долги накапливались, потому что каждый месяц количество денег, которые коммунальные предприятия различных горсоветов и сельсоветов платили за электроэнергию и за тепло, были меньше, чем та сумма, на которую они потребляли. С 1 января 2016 года облгосадминистрация этот вопрос курирует, хотя он не относится к нашей зоне ответственности, коммунальные предприятия не подчиняются. Тем не менее, в феврале и в марте 2016 года уровень оплаты за энергоносители впервые за последние 10 лет составляет 100%. Это только начало. Мы считаем, что те долги, которые в области есть, должна быть понятная рассрочка, и они в конечном итоге должны быть погашены. Если какие-то коммунальные предприятия не справляются и не могут платить за потребляемый газ, значит их нужно модернизировать либо переводить на альтернативные виды топлива. Это в частности то, что на предыдущем слайде было показано по Маргансу Никопулиор Никидзе. Но ситуации, при которой всем было все равно, никто проблемой не занимался, в области больше не будет. Водоводы. По состоянию на 1 января 2015 года в области порядка 70 тысяч людей проживало, у которых никогда не было воды. Это значит, что они ходили с ведрами из колодцев, у них была привозная вода и вода в пластиковых бутылках. За прошлый год мы эту проблему решили для 30 тысяч жителей области, за этот год для оставшихся 40. Кроме того, порядка 145 тысяч жителей в этом году в результате реконструкции водоводов будут получать воду нужного необходимого качества и круглосуточно, а не 2 часа утром, 2 часа вечером. Как бы это странно ни было, это большой контраст а, с теми IT-инновациями, которые делает облгосадминистрация, но в своей работе команда Резниченко сталкивается с такими вызовами и проблемами, когда банально нет воды, хотя мы с вами живем в 21 веке. Эту, эта проблема в этом году будет полностью решена. Больная тема дороги, которая волнует всех. В прошлом году из областного бюджета за весь год было выделено 200 миллионов гривен. Бюджеты всех уровней в области потратили 800 миллионов гривен. В этом году в первом полугодии 2016 года уже предусмотрено в областном бюджете 300 миллионов гривен. Это больше, чем за весь прошлый год. Тендерные процедуры на капитальный ремонт дорог начаты, ямочный ремонт там совсем небольшая сумма тоже начата. Кроме того, по итогам прошлого года была создана специальная комиссия с присутствием активистов и общественников, проживающих на конкретных территориях, которые делают аудит всех капитально отремонтированных дорог прошлого года. Наше требование к генподрядчикам. Те дороги, которые пришли в ненадлежащее качество, должны быть переделаны за их счет. Мы надеемся, что одного раза переделки за свой счет им будет достаточно для того, чтобы выяснить, что делать нужно нормально, с первого раза и соблюдать гарантийный срок на различные виды дорог составляет от 3 до 10 лет карта реконструкции капитального ремонта дорог у, в населенных пунктах Днепропетровской области и те дороги, которые между населенными пунктами. Это только первое полугодие. По итогам первого полугодия мы рассчитываем, что будут выделены дополнительные деньги на капитальный ремонт дорог, и дорог будет отремонтировано еще больше. Это инфраструктурные объекты в первого полугодия, которые строятся сейчас в области, те, которые будут закончены в этом году. uh Бюджет 2015 года. С 1 января 2015 года мы живем в рамках бюджетной децентрализации. Днепропетровская область научилась пользоваться ее плодами, поэтому мы перевыполнили бюджет на 2 миллиарда гривен. Это очень много. Эти все деньги пошли на развитие. Это в пять раз больше денег было финансировано на социальную сферу, в 4 раза на ремонт и дорог, чем предусматривалось изначально, и в полтора раза на реконструкцию жилищно-коммунального хозяйства. В в 2016 году Днепропетровская область областной бюджет приняла первое в стране 4 декабря 2015 года, в котором бюджет развития был увеличен в два раза. Если ранее он составлял 800 миллионов гривен, сейчас он составляет 1,5 миллиарда гривен на этот год, и мы рассчитываем на перевыполнение бюджета по итогам первого полугодия. Децентрализация. В Днепропетровской области первые 16 территориальных громад были созданы в прошлом году это первые территориальные громады а, во всей стране. И сейчас вся страна смотрит на наши шаги по децентрализации, смотрит, как мы ее проходим, и мы обучаем а, другие области. В этом году мы планируем сделать еще 11 громад, а всего таких будет 92. Это очень важно. Почему? Потому что если считать по количеству сельсоветов, то таких в области 353. А, а вместо 353 сельсоветов будут 92 территориальные громады, которые получат дополнительные деньги из госбюджета, из областного бюджета в которых налоги будут перераспределяться в их пользу а, в большей степени, которые будут сами распоряжаться теми деньгами, которые они собирают на своих территориях. А, помощь переселенцам, поскольку мы прифронтовая область, а, огромное количество людей, выявших, выехавших из а, Луганской и Донецкой областей, а, живут теперь в Днепропетровской области. А, вместе с нашими европейскими партнерами мы а, реконструировали более 15 коммунальных учреждений, зданий, которые ранее не использовались под жилье для переселенцев. Мы построили несколько модульных городков, стоимость проживания в котором 150 гривен в месяц. И мы с периодичностью раз в неделю-две проводим различные тренинги для них и пытаемся, чтобы они получили новое образование и занимались бизнесом. Помощь бойцам АТО демобилизованным и членам их семей. В мае прошлого года в Днепропетровской области в первой был создан центр помощи воинам АТО, членам их семей при Днепропетровской облгосадминистрации. В течение следующих двух месяцев такие 22 центра были созданы при каждой райдеж-администрации. Сейчас наш опыт спроецирован на всю страну, и такие центры появляются по всей стране. Этот центр находится в подчинении советника председателя Днепропетровской облгосадминистрации Валентина Резниченко Ивана Ночевного. Это киборг, который прошел Донецкий аэропорт. Мы вместе с ребятами работаем над их нуждами. Например, из четырех с половиной тысяч заявок на землю, которые им положено по закону, тысяча уже права на землю получили. Кроме того, вы знаете, что в пригородном транспорте существует бесплатный проезд для членов семей воинов, которые погибли в зоне АТО. Мы первая область в стране, которая ведет самостоятельную базу данных всех демобилизованных. В нее уже внесено порядка 4,5 тысяч ребят, с которыми мы работаем индивидуально. Всего за время этой войны 25 тысяч человек из Днепропетровской области ушло в зону АТО. 10 тысяч уже вернулись, 15 еще находятся там. Мы все ожидаем, что они вернутся целыми невредимыми и с каждым будем работать индивидуально собственно, о том, как мы с ними индивидуально работаем. Во-первых, мы проводим для них курсы изучения английского языка, курсы обучения IT, как начального уровня, так и PHP-программирования, и курсы получения водительской категории D для работы на маршрутках. 92 закончили курсы английского языка, 65 закончили IT-курсы и 25 закончили курсы водителей. Эти курсы постоянно возобновляются для тех, кто их еще не проходил, это постоянный непрерывный процесс. У нас организована линия горячей психологической поддержки воинам АТО, на которой работают 4 психолога-волонтера круглосуточно порядка 10 тысяч человек прошли медицинские осмотры, каждому назначено лечение. Порядка 126 квартир в прошлом году за счет средств бюджета всех уровней было куплено для воинов АТО в Днепропетровской области в прошлом году. Это лучший показатель по Украине, это больше, чем в Киеве, это больше, чем в Киевской области. Это говорит о, об отношении облгосадминистрации к этим ребятам. В прошлом году, несмотря на то, что в бюджете этого не было предусмотрено, мы нашли возможность финансирования и построили центр реабилитации для воинов АТО на базе областного госпиталя ветеранов. Мы порядка тысячи человек отправили в различные санатории нашей страны. И на этот год у нас запланирована реконструкция санатория «Соленый лиман», в котором тоже будет еще один центр реабилитации. Про работу с активистами. Мы провели четыре больших мероприятия, форум волонтеров летом, волонтерскую выставку, фестиваль волонтеры колеры добра, который был уже осенью. Большое было мероприятие, вы помните, стратегическая сессия Днепропетровской области, о нем чуть дальше, и форум социального партнерства, когда мы учили общественные организации, как работать с грантами, и привозили сюда иностранные делегации, которые готовы выделять деньги под различные социальные проекты. Стратегическая сессия Днепропетровской области, самая масштабная стратегическая сессии сессия из числа тех, которые проводились в нашей стране, было по ее итогам 8 проектов, муниципальный Wi-Fi, сайт экологического мониторинга, центры, центры град райтинга по всей области, система Open Budget, будин, дом предпринимателя, интерактивная карта дорог области, единый электронный документооборот и приложение по туристическим местам Днепропетровской области. Из этих восьми проектов пять уже реализовано, три находятся в стадии реализации, причем мы намеренно делали их вдумчиво, потому что для нас было важно делать их вместе с теми активистами, которые их предлагали, а не просто, что мы взяли их сами сделали. Например, сайт экологического мониторинга, на котором в его следующей версии будет уже 250 датчиков по всем предприятиям Днепропетровской области, и можно будет еще четче контролировать экологическую обстановку. Про открытость власти. Вы знаете, что у нас есть горячая линия губернатора. К ней мы добавили в этом году сайт контакт-центра, куда можно обращаться прямо со своей его компьютера. Мы добавили мобильное приложение под Android и сейчас разрабатываем мобильное приложение контакт-центра под iOS, куда тоже можно обращаться прямо со смартфона. Мы сделали сайт электронных петиций, хотя в законе Администрация не является органом, который может с петициями работать, но мы нашли юридическое обоснование, как это сделать. Мы с вами вот сейчас присутствуем на одном из 13 еженедельных брифингов, которые мы проводим каждый понедельник, 14 уже, да, и... Руководитель области Валентин Резниченко и его заместители за прошлый год провели 83 выездных приема граждан в, по всей области. Есть районы, в которых мы были по 3-4 по раза. Инновации. Проект, который возглавляет советник Резниченко Дмитрий Дубилет. По итогам прошлого года 80% наиболее часто используемых админ-услуг было переведено в электронный вид. Задача на этот год, чтобы 100% услуг были в электронном виде. Прозора. По состоянию на сейчас Днепропетровская область номер три госорган в стране а среди всех министерств и больших государственных предприятий по количеству лотов, зарегистрированных в системе Прозора. Это говорит о том, что по скорости внедрения мы являемся лидерами в стране. Нам сложно конкурировать с Киевской Миской Державной Администрацией, с Министерством инфраструктуры, в которую входит Укрзалезница, но тем не менее среди всех остальных госорганов мы, мы, мы первые, либо третьи в целом по стране. Чтобы внедрять Прозора, мы каждую неделю проводим какие-то семинары. Последние два семинара для предпринимателей мы проводили уже в тысячном зале, приезжали заместители министров они полюбили Днепропетровскую область потому что а, здесь диалог с предпринимателями и им интересно отвечать на их вопросы и вместе развивать эту систему кроме того две недели назад мы проводили первый углубленный семинар для тех предпринимателей которые уже научились на на примере работы с нашими коммунальными закладами работать в прозором мы хотим тебе, чтобы они начали выигрывать тендера по всей стране чтобы росла рос их обороты прибыли и дополнительные налоги они за счет этого платили в бюджеты всех уровней Днепропетровской области первые такие успехи уже есть Днепропетровская фирма начала выигрывать тендера на питание у Министерства обороны чего ранее не, не а, случалось мы перешли на систему парус-бюджет. Те торги, которые раньше полностью проводились в бумажном виде, теперь проводятся в электронном виде. Кроме того, из этой системы на сайт закупивли ГАВЕИ мы выгрузили информацию почти о 11 тысяч закупок на сумму более 1 миллиарда гривен. Теперь все планы речных закупивель, так называемые, есть в открытом доступе. Любой житель нашей страны, а не только области, может зайти и посмотреть, когда и что планирует закупать облгосадминистрация, либо те организации, которые нам подчиняются. По пригородному транспорту мы из 850 маршруток 800 оборудовали GPS-датчиками. Мы снизили на 20% цену за их использование, убрав фирму прокладку, которая существовала здесь до прихода команды Резниченко сюда. Мы планируем дальнейшее снижение этой цифры. Мы раз в неделю публикуем отчеты о нарушениях наиболее ярких, чтобы все знали, кто нарушает. Мы начали оборудование маршрутных такси Wi-Fi, которое не влияет на стоимость проезда. И мы первый конкурс на призначение на маршруты провели в открытом режиме. Планируем, что все, все последующие конкурсы будут также в открытом режиме. В прошлом году мы построили коворкинг-центр для IT-компаний. Это та идея, которая родилась уже на чаепитии с ними после официальной встречи. Этих денег тоже не было предусмотрено в областном бюджете, но мы нашли возможность в рамках действующего законодательства его построить. Отдельное спасибо ректору Горного университета за то, что он предоставил нам для этого помещение. Сейчас там происходят различные мероприятия практически 2-3 раза в неделю. Про инвестиции. Мы крупнейший промышленный регион нашей страны. И, соответственно, у нас самый большой объем инвестиций. Мы планируем эту цифру не снижать. Из трех больших проектов, которые мы хотим, чтобы были реализованы в этом году, это, это современная больница, которую будет строить американский инвестфонд, это один завод по переработке отходов, и это два проекта солнечных электространций в Никопольском и Софиевском районах нашей области. Кроме того, мы сделали центр гранд куда обращаются все общественные организации Днепропетровской области, и мы им помогаем получать деньги от европейских доноров. А, согласно Всеукраинского рейтинга Кабинета министров, мы первая область среди областей. А, выше нас по показателям только город Киев, а, который отдельная административная единица является. Мы хотим, чтобы это место было закреплено за нами, и мы на нем оставались. Собственно, это все. Я хочу сказать от имени всех сотрудников облгосадминистрации большое вам спасибо за то, что вы год были с нами, ходили на все наши мероприятия. И мы свою работу продолжим. Надеемся, что через год мы с вами встретимся, и нам будет еще больше цифр, которые нам будет приятно вам называть и показывать. Готов ответить на ваши вопросы.

вы понимаете, у нас губернатор, как вы заметили, вообще с прессой не любит встречаться. А не потому, что он не любит прессу, он прессу как раз-таки любит, потому что он построил крупнейшую медийную компанию в нашей стране в свое время, отдал этому достаточно порядка 20 лет своей жизни. Но он считает, что то время, которое у него есть, он тратит на работу и на какие-то такие вот сугубо технократичные вещи. Вот я думаю, что была такая традиция, вот собирались на чай с ним. Наверное, это будет наиболее правильно, если вы выступите с такой инициативой, то... Мы вас, конечно, поддержим, чтобы вы могли в спокойном режиме задать ему вопросы. Потому что все-таки, когда знаете, встреча официальная, вопросы одни, а когда встреча неофициальная, вопросы такие более домашние, более другие, чтобы вы могли вот в него поспрашивать, он вам, конечно же, ответит. Есть еще вопросы? Тогда большое вам всем спасибо. Чай вас ждет. Извините, что без шампанского наспаивать вас не будем. И не забывайте про курсы английского языка. Они скоро у вас начинаются. И где-то через три месяца мы должны с вами разговаривать на уверенном английском. Большое вам спасибо.